Тяжелая техника работает на улице Ленина-Всходняя. Здесь идет капитальный ремонт участка дороги. Горячую асфальтобетонную смесь самосвал сгружает в асфальтоукладчик. Он распределяет ее по дорожному основанию и уплотняет. И только после этого каток формирует монолитный дорожный порог. Отремонтировать предстоит участок длиной около километра. Работы ведут поэтапно, поэтому дорогу полностью не перекрывают. Но во время укладки асфальта движение временно ограничивают. Завершить капремонт планируют в сентябре. Надежда Демидова, новости Химки ТВ.